тех квартир, которые сгорели, вот сюда поселиться. Альбина Закирова прожила большую часть своей жизни, как ее соседи, в здании театра юного зрителя. Раньше она проживала в предоставленной комнате в общежитии, но после пожара ее, как и остальных жильцов, временно переселили именно туда. Сейчас же, в связи с тем, что здание признали аварийным, ТЮЗ, работающий там, планирует переехать в другое здание, оставляя жителей дома без тепла и света. Сейчас театр сказал, что они уезжают, они покидают это здание, и поэтому они не собираются отапливать. В общем, все выключают. И свет выключат, говорят. Потому что за свет платить-то надо кому-то. Ну вот. Ну, в общем, такая ситуация очень аховая. Альбина Закирова – дитя войны. Более 58 лет проработала во Дворце детского творчества, а также преподавала во многих школах столицы. Она руководила фольклорным ансамблем «Сардана», который выступил на многих известных площадках страны. И даже сейчас, на пенсии, она продолжает свою работу и периодически встречается со своими воспитанниками. По-моему, за 58 лет работы заслужила квартиру. Ну пусть дадут однокомнатную квартиру. Вот это я хочу. Зачем мне там дом престарелых, туда-сюда предлагают, да? Я тут хожу на хор, хожу, ну, занимаюсь фольклором. Всего на данный момент в доме остались 6 семей. За время проживания у первых жильцов появились или уже были дети, а у некоторых сейчас есть внуки и правнуки. Сейчас в данный момент я на пенсию ушла, да? Моя мама получила вот здесь, в этом здании, как бы, да, и я ее ребенок, тут уже у нее и внуки, уже и правнуки здесь. Вот, у меня 3 детей, старший сын у меня инвалид, тоже является отцом-одиночкой. Ну, все вместе тут же, у нас 6 человек получается у меня. И нас по гарантийному письму в 1984 году нас поселили сюда временно, на год. Сказали, что переселим, ждите. Мы ждем уже, как говорится, уже 40 лет. Да, и вот, смотрите, у нас получается такое здание уже страшное, и мы, не знаю, мы каждый день боимся, что что-нибудь случится, потому что каждую ночь, когда в тишине, мы слышим, как дом трещит. По данному зданию к делу подключился Народный фронт. В ходе расследования выяснилось, что дом имеет 2 кадастровых номера. По одному он нежилой полностью, а по другому его часть, где находится общежитие, является жилой. При этом не могут включить в программу переселения ветхого аварийного жилья, так как это не многоквартирный жилой дом. То есть здесь появилась правовая коллизия. Соответственно, мы обратились к главе республики Саха-Якутия о том, чтобы он содействовал решению данного вопроса, потому что Министерство культуры Республики Саха-Якутия, в подведе которого находится данное здание, не знают, как решать этот вопрос. У них нет ни средств финансовых, чтобы заниматься расселением, так еще и полномочий нет к тому же, да? На данный момент вопрос с созданием ТЮЗа и его жильцами уже стоит на рассмотрении у первого заместителя председателя правительства Якутии Дмитрия Садовникова. В дальнейшем для ускорения решения проблемы жители многострадального дома планируют подключить к этому делу прокуратуру республики. Тимур Калмогоров, Айлита Махно, Якутск.